Вот и меня застала эта зараза. Блять. Годами не болел, а сейчас уже неделю почти. Пришлось в аптеку сходить и вот такие медикаменты взять. В горле какая-то ерунда стоит, как будто бы ком. Сначала вроде бы что-то там крацало, шкребло, а сейчас как будто кол в горле стоит. Или камень какой-то, блядь, и не выходит. Неприятное чувство. Надо что-то делать.